Всем привет! Вы на канале СВ. И сегодня мы с вами будем жарить почеревок. Ну что ж, поехали. Так, сначала надо костер распалить. Сейчас разгорится. Все, теперь надо жарить. Так, жарим. Как видите, сегодня у нас тут пикник. Там шашлык жарится. Такое все. О, уже начинает. Смотри, Свет. Тебя не слышно. Куся, тебя не слышно. Говори. Люди уже почти все ушли. Последнее мясо на шашлыки догорает. Так, она у нас уже вот еще чуть-чуть и дожарится. Разгорится. Вот. Ну вот, уже почти дожарилась. И сейчас мы будем его убирать. Снимаем. О. Такое у нас вот мясо получилось. Почеревок. Мясо с салом. Вкусное. Отлично. Отлично просто. Хлеба, да? Правда, черные пятна остались от палки. А хлеба дать? Ви. Ну что ж, кому понравилось мое видео, ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. Всем пока!